Извини, пусть сотовый скажет номер, мы ему скинем, диспетчеру. Это я откуда здесь скинул, здесь связи-то нету нигде. Да я знаю. Ну все, хана, туда дальше страшно заходить. Вон, бураны какие пруд, обалдеть. О, блядь. Что-то только что уплыло. Ограждение моста. А? Не. Сейчас только вот здесь упала какая-то фигня туда. Это упадет. Да я знаю. Все, поехали, Вася. Дорогу перекрывает. Да, поехали. Вот эта фигня сейчас упала, блин. Там бетоне належали нахуй. Ушли. Ебать, она может